Общественный деятель Юрий, почему в этом городе, который построили вот городоначальники, это лучший город, которым хочется многим приехать сюда, многие здесь остаются жить. Почему? Потому что это действительно европейский город. Этот город был одним из лучших в Европе. Почему он не продолжает так же дальше развиваться? Потому что его облетели паразиты. Паразиты, которые не дают ему развиваться. Это коррупция. Это цена на каждую должность. Это поборы. По тому, чтобы отбить то, что было заплачено за должность. Мы должны принести к власти честных, компетентных, достойных людей, которые готовы служить этому городу. И, к сожалению, к сожалению, мы не можем сказать Европе, выходите, присоединяйтесь. Я бы позицию. Но мы сейчас не можем сказать, за 20 лет нас просто грабили, грабили, еще раз грабили. Заводы, те, которые говорят сейчас, которые будут закроются, их продали за ящик водки. Да, такие случаи были. И что, кому они принадлежат? Нам говорят, что мы переложим, должны переложить все железные дороги по евростандарту. А почему бы и нет? А я хочу, чтобы сюда приезжали поезда с Европы. Быстрые, скоростные. Я хочу, чтобы не только поезда приезжали, я хочу, чтобы было метро раздельное. С Южного. И до Затоки. За 20 минут. И вот я чего хочу. И всем этого желаю. Спасибо, ДТП. Дорогие